На ремонт систем водоснабжения в Донецкой области в этом году потратят 200 миллионов гривен. Об этом сообщил заместитель губернатора Сергей Дергунов. Деньги выделят из государственного бюджета, капитально отремонтируют около 100 километров водопроводных и канализационных сетей. Их обновление предусмотрено региональной программой «Питьевая вода Украины». Это все реализуется в рамках социальных инициатив президента Виктора Федоровича Януковича. Цель, чтобы все города нашей области, все населенные пункты имели устойчивое водоснабжение. Естественно, это вопрос не одного года. Ну, я думаю, что, скажем так, в ближайшие 5 лет это абсолютно решаемая задача.